Это видеоблог. С вами Ян Токарев. И сегодня в нашем эфире разжигаем костры в пиджаке с Яном Токаревым. Итак, сегодня в нашей передаче я покажу вам, как сделать из дерева класса D1, где D это дерево, а 1 это одно, разжечь костер. Итак, внимательно наблюдаем. Деревья сейчас спят, поэтому можно крайне безопасно сделать такие вот действия. Пройдем со мной дальше. Сегодня я смастерю для вас костер класса К1Д. Костер единственный деревянный. У нас начался дождь, а это значит, что костер как раз таки нам поможет в этом. Продолжаем. Мы нашли место для нашего костра Д1Д. Но теперь главный лайфхак. Как разжечь костер без зажигалки. Для того, чтобы разжечь костер, нам нужна зажигалка, но у нас нет. Что делать? Так, ходовой товар в лесу, шишки. Так, мужчина. Итак, посмотрите сюда вдаль. Видите мужчину? Сейчас мы к нему подойдем. Да-да-да, что такое? Мужчина, не хотите немного шишек? Шишки. Вот, за зажигалку. Все, я согласен. Держите зажигалку. А, такие шишки. Ну ладно, держи зажигалку. Спасибо, мужик. Итак, теперь у нас есть зажигалка. Это значит, что мы можем развести костер. Так, смотрите внимательно. Деревья начинают мокнуть. Это значит, что мне кто-то позвонит. Но в нашем случае костер будет ручной. Костер К1Д ручной. Как вы видите, костер не взаимодействует со мной. А это значит, что в следующем выпуске мы рассмотрим, как зажигать костры с Яном Токаревым в пиджаке. Всем спасибо!